Сборник, который является а теперь очень известный сборник и ну, все знают как буквы долга очень хорошо э, э, влияет на экуменическую движение так что это конечно начало но мне кажется доброе начало второе что я хотел сказать, это то, что то, что меняется также, это не только уровень, уровень доверия, уровень дружбы. То, что меняется, это что сама украинское общество больше и больше понимает о важности нашей темы. Это не наша тема, но тема, на которой мы работаем уже 11 лет. Киевская церковь, что это такое, откуда, что это означает с исторической, эквизиологической, богословской и политической точки зрения. Вы все знаете, что президент Порошенко летом сделал доклад, где он сказал, как важно для будущей Украины объединение церкви вокруг этой темы Киевской церкви. И также вы все знаете, как э, депутаты в, в, в июне отправили до э, собора и до патриарха Варфоломея письмо про тоже тему единства между христианами в Украине. И как э, Вселенский Патриархат может способствовать до этого э, до единства. Так что чувствуется, что если не вся общество, то больше и больше элиты понимают, что это важно не только для Украины, не только для Европы, не только для мира, ну и вообще для экуменического движения в мире. Просто то, что мы видим, это что... Политики не обязательно знают, как это делать. Они понимают, что это нужно делать, но как это делать, и это понятно, это нелегко, это, это не обычное политическое деятельность. Поэтому нам кажется, что мы должны как-то больше, больше говорить про наших исследований, про наших трудов, про как мы работаем. Потому что церковь нуждается этим. Наша методика ⁇ это диалог, дружба и понимание, что нужно время для понимания, что это такое парадигма киевской церкви. Нужно время, потому что нужна дружба и нужна знакомство между собой. И поэтому э, ну, нам очень приятно, что сегодня мы встречаемся и что мы сможем обсуждать эту тему э, с э, тремя специалистами этого вопроса. Отец Иван Дацко, президент Института коммунических студий, который является также членом Международной Богословской комиссии между Католической Церковью и Православной Церковью, который только что был в Италии, в Киете, и участвовал на эту комиссию, которая выпустила, наконец, документ, и будет сегодня нам представить этот документ про синодальность и первенство первого тысячелетия христианства. И это нам важно, потому что мы понимаем, что вопрос объединения церквей в Украине не может быть идти отдельно от международного контекста. Поэтому это очень важно понять не только вот сам документ, но и атмосфера, как это подготовилось. Для нас это тоже большая честь иметь с нами отец Георгий э, Коваленко, который э, долго работал как э, пресс-секретарь э, Украинской православной церкви э, Московского Патриархата и который сейчас э, начал прекрасный проект э, э, украинский православный открытый университет э, при Святой Софии. Киеве и этот э, проект уже, этот университет уже организовал много конференций разных проектов И мы бы очень хотели сотрудничать. И мы уже имели встречи, чтобы работать вместе. Э, наш институт клинических студий и православный университет. Так что это большая радость, что вы вместе с нами и представите ваше видение э, об э, единстве в церкви, как достичь. И отец Михаил Демид, который тоже является э, членом Ухата с, первых, э, с первого года, который поддержал э, Ухат, который был э, э, ректором э, Украинского католического университета а также э, директора Института канонического права и который является сегодня профессором в Богословском факультете Украинского Католического Университета и ну, известный экклезиолог и будет тоже представить сегодня свою видимость. ну Обычно у нас э, такие правила, что каждый выступает 20-25 минут. Э, и, и, и потом э, первое обсуждение между э, вот, членами хата вокруг э, доповеди и потом у нас будет общая дискуссия со всеми. Э, мы планировали на 2 часа 2 часа с половиной до 12. даже до 12, так что у нас время может быть у нас будет прерва, я не знаю да. на, на кава. Э, э, Модератор нашої дискусії буде Тарас, може ви хотіть додати, що я не сказав і що дякую, Антуане. Всіх ради вітати на нашому черговому пленарному засіданні. Хотів би передати всім привітання від відсутніх сьогодні членів УХАТО. Отець Володимир Червоніков, який збирався бути сьогодні. Він вчора буквально подзвонив, що не може через те, що в нього там відкривається судовий процес. Інші, хтось захворів, хтось бере участь у вустенських читаннях, тому всі передають вітання і сподіваємося на наступну зустріч у хат. Ми зберемося в повному складі. І на початок Антуан вже розповів про те, як буде відбуватися робота сьогоднішнього нашого пленарного засідання. Тому я передаю слово отцю Івану Децьку, президенту Інституту екомунічних студій, його доповідь на шляху до єдності і супричастя церков. Це підсумки з пленарної сесії Міжнародної комісії богословського діалогу між православною і католицькою церквами, який відбувався буквально на днях. Це дуже свіжі новини. 15-22 вересня цього року засідання проходило у К'єті, в Італії. Я думаю, що шляхи примирення Київської церкви, вони пробігають також і через Х'єтів. Отже, запрошую отче вас до слова.